читаю себе какую-то лекцию там нейробиологов, физиков, э, астрономов. Столько всего интересного можно узнать. Вот мы, то, что мы видим, нам кажется, что это реальность. Но на самом деле свет, это же материя. Она попадает в нам в глаза на клетки нервные. Дальше импульс идет до мозга, он там тоже проходит огромный путь. И это же задержка, это задержка от 100 до 300 миллисекунд. И получается, что делает мозг, чтобы не было задержки, он просто предсказывает, что будет дальше. То есть он вам рисует следующие 100 миллисекунд. Их не существует, но он им дорисовывает. То есть то, что мы видим, его на самом деле нет. Это вещь. И та же самая вещь с память.